The wall itself has a very history. It's a церковь впервые. Continue with the outlines. Вот, это ты, ну, себя, а защищать правду Божию. Это классическая история. А люди время стал Антиох Эпифан. Переходим к пророчеству Моисея над коленом Дана. Okay. Deuteronomy 33:22. Второзаконие 33:22. About Dan, he said, Dan is a lion's cub springing out of Bashan. Mm-hmm. 33:22. Второзаконие, 33 глава, 22 стих. А Дане сказал, Дан — молодой лев, который выбегает из Вассана. Okay. Now, actually, of the, all of the tribes, Dan is the one with the least explanation about the situations. Среди всех колен о Дане самое... минимальное объяснение, описание. I've been trying also to look into this more deeply, but I haven't been able to find much information. Я пытался изучить это глубже, найти больше информации, но так у меня и не получилось. But we'll give you what you what I have. Но as, дам вам все, что нашел. As mentioned under the Judah prophecy, a lion's whelp is a young lion. Помните, о Иуде тоже было написано, что Иуда — молодой лев. And symbolic of strength. И это символ силы. Ability to, yeah, the word in English is prowess, but you won't know what that word is. It's the ability to achieve victory, in a sense. И также о нем можно сказать, что у него были, он был преисполнен способностями к достижению побед. To achieve victory in a very clever way, if you like. Другими словами, достигнуть победы достаточно смышленным, умным способом. Okay. It also is the ability to overcome with boldness. И также выйти с смелостью. Okay. The reference to Bashan is it's a wilderness, it's a place of wilderness. И написано, что выбегает из Вассана. Вассан — это пустынное место, там пустыня. But the word means to make secure or to put at ease. Но слово смысловую нагрузку несет сделать это безопасным. Okay. This prophecy was fulfilled in Judges chapter 18 when Dan conquered a city of Bashan and renamed it Dan. Judges 18. И это исполнилось в Судьям 18 главе, когда завоевали этот город и переименовали этот Вассан в город Дан. Okay. So the 18 главе. Let's say the literal prophecy was fulfilled. Так что это пророчество буквально исполнилось. What could be the spiritual application for us? Какие могут быть духовные для нас when вещи? We as believers exercise righteous judgment against evil. Мы как верующие должны практиковать праведный суд над злом. And display boldness. И проявлять должны смелость. It is because we are secure and at ease in the Lord. Потому что мы в безопасности находимся, когда мы в Боге. And then we can leap out at evil. Leave out. И тогда leap мы out, jump out. Тогда мы можем перепрыгнуть это зло, okay. Или победить это because зло. We will be motivated by the spirit within. Потому что мы будем ведомы или мотивированы духом внутри нас. Now there are many people when it comes to, let's say, dealing with demon possession or spiritual. How can I put this? Spiritual control of someone.
Некоторые люди сталкиваются с проявлениями демонов или с контролем в жизни. That they're very afraid. И они очень боятся. Okay, in one sense, you need to be aware, you need to be careful. И да, с одной стороны, надо быть очень аккуратными или внимательными. But if you know that the one living in you is greater than the one that is in the world, но если вы четко знаете и верите, что тот, кто живет в вас, гораздо сильнее того, кто живет в мире, then you'll feel secure. Тогда вы, несмотря ни на что, чувствуете безопасность и мир. Understand where I'm going? Понимаете, да, куда я веду? Because when we are acting against evil in a way which is according to God's will. Потому что когда мы реагируем на зло согласно Божьей воле, then we can expect him to be with us, to fight with us, to help us. Тогда мы можем иметь ожидание, что он будет с нами, что он нам поможет сражаться, что он поможет победить. And we are the ones who are going to be victorious. И мы те, кто будем победителями в конце. Okay. Хорошо. Summary of the ideas and characteristics in Dan and the Sapphire. Итак, подведем итоги характеристики Дана и камня его сапфира. Okay. Royalty. Царственность. Okay. Rulership. Владычество. Honor. Почтение. Pure motives. Чистые мотивы. Abundant life. Жизнь в избытке. Finding atonement with God by His grace. Находить atonement. Day of Atonement, Йом Кипур. Находить искупление в Господе. Power and authority. Сила и власть. To judge righteously, чтобы судить праведно, and to stand against evil. И уметь противостоять злу. Okay. We need these things. Нам необходимы we все эти вещи. To be able to take that stand. Нам необходимо уметь вот так стоять. Ephesians 5. Ефесянам 5 глава. The whole armor of God. Где все оружие Божие. Or is it six? Six. My memory, six, yeah, okay. Ephesians chapter 6. Okay, where it talks about the whole armor of God. Где все оружие описывается Божие. Now, Hannah has heard me speak on this. Я слышала, как училась на эту тему. In a very interesting way. Очень интересным образом. I think, I hope. Я надеюсь. Да. It was. Okay. When we understand what that really is. Когда мы на самом деле понимаем, чем является всеоружие Божие. And not what we have been told for so many years. А не то, чему нас учили так много then лет. It gives a whole new perspective. Тогда даст вам это okay. Абсолютно новую But перспективу. In that sense we need to clothe ourselves with that armor, with the armor that God gives to us. Но в этом ключе мы должны быть одеты в это все оружие, которое Бог дает нам. And then we will be able to stand. И тогда у нас будет только возможность устоять. In our security, в нашей in Yeshua HaMashiach. Безопасности, которая является Иешуа Мессия. Okay, that's where it goes to. Вот okay. Куда все ведет. Our whole being should be secure in Him. Наше все существо должно быть в безопасности, полагаться на Него в Нем, а не на нас самих или на чем-то таком. И на том, что Он может делать из нас. Okay. I have reached the end через нас. Dan. Здесь мы заканчиваем с Даном. So we will stop there. Мы останавливаемся здесь. And we will pray. И мы помолимся.